Всем большой привет! Я рад приветствовать вас на своем канале. Друзья, сегодня хочу поделиться с вами еще одним вариантом итальянского десерта тортом тирамису. На моем канале уже есть несколько вариантов этого десерта и а, палочками Савоярди, бисквитами мясовой ярди. А сегодня хочу показать такой более упрощенный вариант так сказать, на скорую руку но он тоже очень вкусный. И этот десерт подойдет тем, те, кто не любит такие более сладкие десерты. Ну и для нашего бисквита понадобятся яйца комнатной температуры, мука, какао не сладкое, у меня алкализированное, масло комнатной температуры, ванилин, ванильный сахар и сахарный песок. Для начала забьем яйца сахаром и ванильным сахаром. Сначала немножко забьем. До такого состояния вбиваем. И теперь отправляем на водяную баню. И наша задача нагреть нашу яично-сахарную смесь до 30 градусов. И также продолжаем взбивать миксером. Ну и здесь нам еще понадобится пирометр, либо термометр. 30 градусов нагрели. Также опять продолжаем взбивать. Здесь я просто маленько подаю, чтобы убрался водяной бань. И в эту горячую массу отправляем наше масло. Масло должно растопиться. Ну и как же я и говорил, продолжаем дальше сбивать. Наша задача взбить яйца до очень плотной массы, так как наш бисквит не содержит никаких разрыхляющихся основ таких так как разрыхлитель или сода поэтому здесь нашим вспомогательным компонентом будет только воздух ну теперь просеиваем какао и пудру, муку все теперь при помощи венчика, лопатки, кому как удобно, замешиваем тесто аккуратными движениями снизу вверх. И к этому моменту наше масло уже растаяло. Теперь берем немного от основного теста, чтобы, так сказать, облегчить масляную часть, чтобы оно, вы знаете, не перемешалось с тестом, а если вы так зальете в саму бисквитную часть, она у вас просто пойдет в, в, в сниз и дальше будет сложнее вымешивать. И теперь отправляем в форму. У меня форма диаметром 18 сантиметров. И духовка уже разогрета на 180 градусов. Все. В духовку на 40-45 минут до сухой зубочистки. Ну и пока наш бисквит выпекается, сделаем кофейную часть. Тут у меня идет сахар, вода и растворимый кофе. Кофе берите хорошо качества. Далее мы в кастрюлю отправляем сахар в воду и варим сироп. только закипит наш сироп, где-то провариваем минутки 2-3. Все, теперь наш сироп переливаем в другую емкость, которую будем охлаждать. Сироп отправляем в наш растворимый кофе. И опять все тщательно перемешиваем. Все, наша кофейная часть готова. Бисквит мой выпекся. Выпекался он у меня 45 минут. Теперь переворачиваем на решетку дном и оставляем до полного остывания в самом кольце. Как только остынет, потом только снимаем кольцо. И пока бисквит наш остывает, приготовим крем. И для крема нам нужны жирные сливки, сахар, сыр маскарпоне и ваниль. Первым делом сливки охлажденные отправляем в чашу. Туда же добавляем сахар. И амортизатор. У меня ванильная паста. Можно также добавить ром. все перемешиваем до мягких пиков. Да, вот таких вот мягких пиков взбиваем наши сливки. Теперь отправляем сыр маскарпоне. И все это еще раз перемешиваем, взбиваем и тут сильно не переусердствуйте, а чтобы не перевзбить. Вот такая вот плотная масса у нас получается. Еще раз пройду по стенкам чаши, и Вот смотрите какой крем Плотный получается. Все крем теперь тоже готов. Бисквит мой остыл, вот какой он получался высотой, где-то 6-6,5 сантиметров он у меня получился. Это благодаря тому что мы хорошо взбивали. Оно Также я буду вырезать при помощи моих планок. Высота будет у меня каждого коржа по полторы сантиметра вот еще вы смотрите какой бисквит получается очень легкий полностью пропеченный все теперь разрезаем на корже ну как я и сказал высота коржа у меня полтора сантиметра как сама высота вот смотрите какой пористый бисквит полностью пропеченный получается все теперь все коржи разрезаю до конца всего у меня получилось 4 коржа вот такой вот сироп я перелил в удобную емкость чтобы мне было удобнее поливать и теперь как обычно корж, пропитка, крем. Пропитываем сироп. А теперь знаю, вес своего крема и количество коржей. Я это всегда делаю при помощи весов. И здесь, кому интересно, на диаметр получается 18 сантиметров. На каждый корж ушел по 180 грамм крема. Теперь до конца собираю торт. Последний корж тоже очень хорошо пропитываю. Хотя коржи получаются очень влажные, но кофейный сироп дает свою нотку кофейную. Теперь с остатков крема промазываю вверх и бока торта. Тут до идеальной гладкости я не собирался. Теперь остаток сверху посыпаем какао не сладким, какао порошком. Также в виде украшения я буду использовать такие вот шоколадные кофейные зерна. Тут уже как у вас фантазия. Теперь осталось отправить в холодильник на пару часов, чтобы коры наши пропитались. Вот такой вот красавчик получается. Все, холодильник на пропитку. Все, друзья, пару часов прошло. Вот так вот выглядит мой торт. Как я и сказал, что этот торт, так сказать, на скорую руку. И теперь посмотрим, какой он получился внутри. Ну, друзья, такой вот разрез получился. Очень нежные коржи. Нож прямо, чуть ли не тающим способом, прорезал коржи. Хоть и прошло не так много времени, но он полностью пропитался. Благодаря кофейному сиропу он очень сочный, очень ароматный. И на вкус, это, как сказать, для любителей вот, тирамису, все, что связанное с кофе. Вот, друзья, вот такой вот рецепт быстрого тирамису хотел с вами поделиться. Ну, и как я и сказал, что у меня на канале есть еще несколько рецептов данного десерта. А на сегодня у меня все. Чтобы не пропустить новое видео, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. А я вам желаю хорошего дня. И до новых встреч. Всем пока.